Специально для акции «Дерево мира» и для «Эко -Лили. стихотворение. Дарите живые цветы, землей не разлучая корнями. Сажайте деревья, сады, пусть сияют для вас лепестками. Будьте же люди людьми, солнцем вставая, с рассветом. Свои направляйте стопы к жизни простым заветам. Дарите живые цветы, семенами, горшками, полями. Пусть с неземной высоты возлекует Творец вместе с вами. Я Олена Гребенюк. Я саджала дерево на любові до своєї держави, до свого народу, до своєї дитини, до своєї мами. Я закликаю вас зробити те ж саме. Дуже дякую вам за все. Вітаю, я Анжеліка Рудницька, співачка, художниця, телеведуча, президент мистецької агенції Територія А все, що я роблю, я роблю з любов'ю. І сьогоднішнє дерево, райське яблучко я теж зробила звичайно, посадила з любов'ю в першу чергу до свого міста, яке завжди було зеленим, мирним, прекрасним і ну, одним із найгарніших у світі. Меня зовут Инна Силантьева, я общественный деятель. Я очень рада, что меня пригласили на прекрасную акцию, акцию мира, добра. Дело в том, что Хотела бы сказать от всей души, что деревья нужно сидеть, их нужно любить, природу нужно садить. Мы сегодня посадили деревья, это как маленькие дети, которые будут красиво расти, рождать яблоки, груши, там сосны, листья, красоту. Я Тимофей Нагорный, президент фонда волонтеров Украины. В знак любви к своей стране я посадил сегодня дерево мира. Я хочу, чтобы мы все сажали эти деревья, чтобы мир был в сердце каждого украинца. Меня зовут Олег Хынку. Я временный поверенный в делах посольства Молдовы в Киеве. Конечно, призываю всех, кто может и желает, участвовать в такой акции, потому что делаем добро людям. Это делаем добро, делаем красиво, и, по-моему, все люди будут счастливы на благо всех людей. Привет! С вами дуэт «Анна-Мария». Мы сегодня сделали такое маленькое, но очень доброе и светлое дело. Очень тело. важное. Мы посадили но... дерево дерево любви, дерево мира, дерево счастья, можно так сказать, потому что мы глубоко убеждены, глубоко верим в то, что очень важно, с какой мыслью и с каким ощущением внутри человек садит дерево. Если это было что-то доброе, то однозначно дерево будет расти даже в неблагоприятных условиях, будет расцветать, приносить плоды и приносить радость людям. Василий Голованов, актер театра «Черный квадрат», ведущий канал «112 Украина». С огромным удовольствием принял участие в этом проекте и хочу пригласить всех присоединиться в будущем. Там самое малое, что вы можете сделать. Вам сложно будет одному построить дом и уж тем более одному сделать ребенка. Вот. Но посадить дерево вы можете самостоятельно. Не обязательно делать это массово, вы можете сам тихонько сделать это возле своего дома. А лучше соберите соседей и высадите целую аллею. І всі жители жителі города, ваши ваші діти, і ваші внуки, вам скажуть спасибо. Привіт вас вітає Еко І сьогодні ми саджали дерева миру в національному ботанічному саду імені Гришка. До ініціативи долучилися публічні люди, посли та міністри. Ми робили це з думками про мир, гармонію та любов. Долучайтеся до ініціативи. Дубайте про наш всесвіт і нашу прекрасну планету Земля.